Очень много нападений и драк на улице начинаются с предварительного захвата противником. Захват дает возможность удерживать человека на месте, усиливать удар за счет встречного движения рукой, поэтому необходимо сразу быстро и четко освобождаться от захватов. Здесь следует обратить внимание на то, что приведенные нами примеры необходимо отрабатывать вместе с партнером. Медленно, до освоения всех движений, до автоматизма. Суть освобождения от захватов по нашей системе и эффективность этой техники обуславливается тем, что мы используем всего несколько базовых движений. На основе тех ударов, которые были показаны выше, прямые и боковые кулаком и ладонью, прямые удары коленями и стопой в пах, мы объединяем их в коротенькие связочки. Принцип объединения серии ударов: сначала идет атака по верхнему уровню в голову либо в лицо, а затем добивающая атака по нижнему уровню в пах либо в голень. Именно эта простота и доступность обуславливает эффективность освоения и применения этой техники в стрессовых условиях настоящего поединка или драки на улице. Вначале идет атака прямыми либо боковыми ударами в голову, а затем, когда внимание противника отвлечено, наносится серия ударов ногами по уязвимым частям ног, уязвимым зонам ног противника. Голова и ноги. Для того, чтобы эффективно использовать эти приемы, отрабатывайте их с партнером как можно больше и чаще, так, чтобы не задумываться над последующими действиями. Голова, голова и ноги. Голова, голова, ноги. Верхний уровень и нижний уровень. Обязательно используем удары по уязвимым частям и зонам тела. Уши, основание носа, пах, голень. Глаза, основание носа, пах и голень. При освобождении от захватов сзади мы используем уже рассматриваемые нами удары по уязвимым зонам. Всегда начинаем с ударов по ногам. Это может быть топчущий удар по стопе каблуком обутой ноги. Это может быть удар по голени пяткой. И затем, если необходимо, продолжаем удар руками. Удар по корпусу. Удар в пах. Развернувшись, наносим серию ударов коленями. И еще раз. Схема очень простая. Начинаем бить по ногам. Несколько мощных, сильных ударов по стопе каблуком, либо по голени. Если этого недостаточно, противник продолжает держать захват, начинаем серию ударов локтями по корпусу, а также, уходя чуть в сторону, удары кистью в пах. После этого разворачиваемся и при необходимости добиваем противника ударами ног в пах. Самостоятельно еще поработать. Еще раз
хотим обратить ваше внимание, что эти приемы необходимо отрабатывать с партнером в медленном темпе, используя одни и те же базовые удары, базовые движения. Это удар по ноге, топчущий сверху, пяткой по голени, затем удар локтями назад, удар кистью в пах, поворот и добивание противника ударами ног, колена и голень в пах. Даже несмотря на то, что мы используем здесь всего несколько технических элементов, необходимо как можно больше отрабатывать эти приемы для того, чтобы они выработались до автоматизма. Вы должны выполнять их не задумываясь. Ноги, руки, пах, поворот, добивание ногами.